Всем привет, ребята! Вы на канале Верона Fashion, и именно вы увидите, что я беру с собой на море. Первое, что я беру с собой на море, это вот эти вот глиттерные шлепки. Мне они очень нравятся, и я их недавно купила. Вот так круто они смотрятся у меня на ногах. Ну как вам, прикольные? Вот я их сейчас положу в сумку. Следующее, что я беру с собой, это, конечно же, купальники. У меня их двое. Один розовый. Сейчас покажу. Один вот такой вот розовый. И вот такой вот вверх. А второй вот такой вот розовый с зеленым. И вот такой вот у него вверх. Сейчас покажу. Ну, красиво они очень смотрятся на мне, но я их сейчас не буду одевать. Обязательно не забуду взять с собой вот такой вот крем от загара, чтобы не загореть. Еще я с собой возьму вот эту вот бананку, потому что она очень удобная. Вот так вот она смотрится на мне. У нее переворачиваются блесточки, поэтому она очень красивая. Вот в этот карман можно складывать вещи, а тут еще внутри есть один карман, в него я складываю обычно деньги. Мне очень нравится моя бананка. Ой, забыла вам сказать, я заплела вот эти косички, потому что на море я еду отдыхать и не хочу каждый день заплетаться и расчесываться. С этими косичками очень удобно, и они очень красиво выглядят со стороны. Я так няшно выгляжу с этими косичками, мне не очень нравятся. Я не могу с собой не взять свои бралеты спортивные. Вот это первый. Он красиво на мне выглядит. А вот это второй. Они не только красивые, но и удобные. Вот, допустим, вот этот бралет, оригинальный Adidas, у него есть подотводящие дырочки такие. Блин, я смешно сказала, я знаю. И если ты тоже ржешь, то отправляй в комментарии смайлики, которые смеются. Кто отправит больше смайликов, тот в комментарии попадет в следующее видео. Конечно, я еще беру с собой футболки. Вот у меня такая большая стопочка. У меня очень много футболок, чтобы был выбор, какую надеть. Ведь я еду на море на целых 2 недели. Это много для меня. Мне нравится вот этот топик. Он больше всего красиво смотрится с вот этими шортами с высокой талией. Я красивая? Если ты так тоже думаешь, то пиши в комментариях. Если мы зашли про шорты, то тогда вот эти все шорты я беру с собой. Самые красивые из них я вам уже показала. Это вот эти вот шорты с высокой талией. Еще на всякий случай я взяла с собой лосины. Это на случай холодов. Ну что, шорты и лосины тоже отправляются в сумку. На море может погода очень резко измениться, поэтому я беру с собой вот эти кофты. Самая красивая, мне больше всех нравится кофта, которая с капюшоном. Я так запарилась с описанием, потому что она просто неописуемо красивая. Вот, посмотрите. Это такая безрукавка, но она с капюшоном. Она красивая, лично мне очень нравится. Ставь лайк, если тебе тоже нравится эта кофта. Как вы думаете, что у меня осталось самое последнее? Надеюсь, вы правильно написали в комментариях. Ой, подождите, я же вам не сказала. Напишите в комментариях то, что вы думаете. А если вы написали уже в комментариях, то смотрите, что же я беру самым последним. И это платье. Вот такое вот платье, сейчас я его одену.
Если вы думаете, что это конец видео, то вы ошиблись. Вот это красивое платье. Мне оно очень нравится. В нем можно даже прыгать. Но это не конец видео. Это всего лишь последняя одежда. А то, что будет дальше, вы сейчас увидите. Я вам покажу. Платье идет в сумку. Но это было не все, потому что еще я с собой беру вот такие вот красивые блески для губ. Они очень красиво смотрятся у меня на губах. Вот. Прозрачный, фиолетовый и розовый. Еще я беру с собой браслеты. Самый красивый у меня вот такой браслет. Я хочу, чтобы был весь браслет в подвесочках. Но пока что еще в том магазине, где я покупала браслет, не продается столько подвесок. Все, что продавались, я уже купила. Еще я беру вот такой вот браслет и вот такой вот браслет. Вот этот мне тоже очень нравится. Он такой красивый. А если вам нравится, тогда ставьте лайк и подписывайтесь на меня. Ой, а что же все берут на пляж? Ну, конечно, надувашки. Смотрите, у меня есть вот такой вот большой пончик, и даже я сказала бы гигантский. Если вы посмотрите, у меня на канале есть фотка, где я в нем. Но он вот такой просто гигантский. Ну, я его беру с собой. И на этом мое видео заканчивается. Подписывайся на канал и ставь лайк. Ты тогда не пропустишь никаких новых интересных видео. Всем пока!